Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие друзья, сегодня я вам расскажу семь, 7 благостей подарков в месяц Рамазан. Каждый из нас любит подарки, но особые подарки в месяц Рамазан, они являются великим благом от Всевышнего Аллаха Тааля. Первый подарок, Аллах Тааля о нем в Коране говорит, это Коран. Коран – настольная книга каждого мусульманина. Каждая буква, каждый звук, каждое слово таит в себе огромную мудрость и великое благо от Всевышнего Аллаха Тааля. И Коран был ниспослан как раз в месяц Рамазан. Аллах Тааля в Коране говорит: «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, шахру Рамадан, аллази унзиля фихил Коран». Поистине месяц Рамазан, в нем был ниспослан Коран. Второе благо, как мы все с вами знаем, это пост. Пост – это уникальное поклонение, которое нас очень сильно приближает ко Всевышнему Аллаху Тааля. Поклонение, которое позволяет как физически, так и духовно стать еще более краше, еще более набожным и победить в себе недостатки, выявить в себе духовные болезни и найти к ним исцеление. Поэтому пост – это является великим благом и великим подарком от Всевышнего Аллаха Тааля. Одно из важных как раз подарков и, наверное, изюминкой месяца Рамазан, я бы сказал, это ночь Кадр, ночь могущества, как некоторые называют ночь предопределения, так как в эту ночь Аллах Тааля отправляет огромные свои блага. И Аллах Тааля в Коране коротко и ясно показывает огромную значимость этой ночи. Аллах Тааля такими словами, что это ночь могущества. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, хайрум мин альфи шахр. Эта ночь, она намного более значима перед Всевышним, то есть благостнее, чем 1000 месяцев. Переводя примерно на цифры, это более 83 лет поклонения. Подумайте, поклонение в эту ночь, ночь могущества предопределения, будет более значимо перед Всевышним, чем если бы вы в течение 83 лет и даже больше поклонялись каждый день, постились каждый день, читали молитвы, Коран каждый день, и перед Всевышним поклонение этой ночи, оно намного выше. Но, одно но, Аллах Тааля сокрыл конкретный день этой ночи, ночи могущества, и Аллах Тааля, по милости Всевышнего Аллаха Тааля, дал это благо, и через пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, мы знаем, что пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, советует искать эту ночь в месяц Рамазан. Другая версия – искать эту ночь в последние 10 дней месяца Рамазан. Другие ученые говорят, что в нечетные дни есть также версия, что эта ночь будет на 27-й день месяца Рамазан, то есть вечер дня 27-го месяца Рамазан. Не упустите эту возможность. Четвертое благо от Всевышнего Аллаха Тааля в этот месяц, благословенный месяц Рамазан, это открывание ворот рая и закрывание ворот ада. В другом хадисе пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит: поистине каждый день и каждую ночь месяца Рамазан Аллах Тааля несчетное количество людей, то есть очень много людей, спасает от огня ада. И каждый день и каждую ночь месяца Рамазан Аллах Тааля открывает возможности для молитв. И Аллах Тааля особо внимательный к каждой просьбе, каждой молитве, благостной молитве Его искреннего раба. Пусть Аллах Тааля удостоит нас, каждого из нас, воспользоваться этой уникальной возможностью. Пятое благо, на 5-м месте мы поставили главного врага человека, это шайтан. Аллах Тааля в Коране говорит: «Иннаху лакум адуун мубин». Поистине настоящий, явный и стопроцентный наш враг, который всегда желает нам только наихудшего. Это шайтан. И в этот месяц он особо становится слабым, он заковывается в цепи. Но некоторые думают: как так? Хазрат, заковывается, значит шайтана нету. Нет.
Шайтан, он заковывается, он ограничен в своих действиях, но он может еще влиять. Это, знаете, как если привести пример. Есть двор, в котором написана табличка «Злая собака, осторожно, не входите, нельзя». А мы подумаем, а так, точно злая? Она же на привязи, наверное. И мы придем в зону возможного нападения этой собаки на нас. И если она нас покусает, то кто будет виноват? Виноват будет тот, кто пришел, зашел на эту территорию, опасную территорию. Где же эта территория опасная? Опасная территория шайтана. Это его любимые дела, и в то же самое время любимые дела шайтана — это нелюбимейшие дела Всевышнего Аллаха Тааля. Пусть Аллах Тааля удостоит нас уберечься от всего запретного и от того, что отдаляет нас от милости Всевышнего Аллаха Тааля. Одно из важных благ мы поставили под номером 6 — это благо намаза таравих. Намаз отдыха. То есть, когда человек после ифтара, покушавший, во время того, как он прочитал ночную молитву Ясту, Айша, после этого он встает и начинает молиться. Киямуль лейль, выстаивание молитвами ночь месяца Рамазан. Эта молитва очень благостная. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, читал эту молитву. Все сахабы тоже старались, стремились этой молитвой приблизиться к милости Всевышнего Аллаха Тааля. И эта молитва является тоже великим подарком, который нас приближает еще на один шаг ко Всевышнему Аллаху Тааля и к Его довольству. И также седьмое благо, это благо называем баракат. Поистине, Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит, в месяц Рамазан Аллах Тааля дает огромное количество бараката, то есть благости, милости. Аллах Тааля увеличивает ризк, пропитание, богатство мусульманина, как духовные, так и материальные богатства. И в то же самое время Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, показывая значимость всего месяца Рамазан, нам поведал в своем хадисе о том, что если бы люди знали милость и благодать месяца Рамазан, то люди непременно бы захотели, чтобы все 12 месяцев в году они были месяцами Рамазан. Пусть Аллах Тааля удостоит нас ощутить, познать и радоваться итогам этого месяца Рамазан, познать радость этих благ, этих подарков от Всевышнего Аллаха Тааля. И поистине Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, говорит, у постящегося человека есть две радости. Одна радость, когда он начинает разговляться, начинает кушать. Вторая радость, она будет еще большей, когда он будет видеть итоги своих деяний. Пусть Аллах Тааля сделает нас из таковых, которые будут видеть итоги наших деяний, и чтобы Аллах Тааля дал нам ощутить великую радость, радость приближения к милости Всевышнего Аллаха Тааля. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.